Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты. Ну и дальше там. А дальше не помню. Мимолетное мгновение. Ну, гений? Как гений чистой красоты. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе тон, и днем и ночью кот ученый, все ходит по цепи кругом. Три девицы под окно пели, пели песни вечерком, говорит одна девица. Если б я была царица, я для батюшки царя родила б богатыря. Родила б богатыря. Мороз и солнце, день чудесный. Дальше. Еще ты дремлешь, друг прелестный. А, да, еще ты дремлешь, друг прелестный, и дальше не помню, к сожалению. Лукоморье, дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью? И днем, и ночью кот ученый, все ходит по цепи кругом, идет направо, песнь заводит, налево сказки говорит. Там чудеса, там леший бродит. И на ветвях русалка сидит. Онегин, я скрывать не стану, безумно я люблю Татьяну. Было такое. Много же у Пушкина всяких стихотворений. Мы всегда его цитируем, всегда помним. И такого поэта пока, по-моему, еще не родилось в России. Я могу сказать, что у Пушкина застрелили в 37 году, в 1737 году. Еще бы 2 года, и у нас появились фотографии бы его. А так у нас только лицевые там слепки. Я помню, чудное мгновение передо мной явилось ты. Или не Пушкин это? Это Пушкин. А, ну вот. Я памятник воздвиг себе нерукотворный. К нему не зарастет? Не помню, если честно.